до свидания. Там были какие-то вопросы заданы по поводу... Блин, сколько... Были вопросы заданы по поводу этого. Забыл, какие там вопросы были заданы. Ну вот. Ну как вам самолет? Количество больных. Потенциально больных. Вы ждете. У нее пересадка. Вы ждете, вы ждете. Ну как я ей объясню? У них, они должны подойти на трансфер-тест, сейчас ее заберут и я скажу. Потому что ее забирают, это написать, да? Я могу Нет, мы напишем сейчас, просто я показания-то я не могу это сделать. Хотите, можете написать. Я напишу. Короче, ситуация в следующем. Очень много зарабичан, наших украинцев, плюс-минус 50-60 лет. Они все летели этим рейсом, потому что они работали с бабушками, дедушками в Италии. И каждая вторая говорила о том, что они все температурят. И потом, когда им задают вопрос, у вас температура, не-не-не, у вас порошки, не-не-не. Ну, то есть, по сути, получается, они все прекрасно знали, что они больны. Они нафигачились всеми этими препаратами и сели в самолет, в наш самолет, который летел с Милана. И ситуация в следующем. Врачи не хотели забирать людей вообще, даже тех, которых больны. Я поднял очень сильный кипиш, реально включил интернет и говорю, если вы сейчас не заберете их, я включу онлайн и буду вас транслировать всех врачей, кто не хочет забрать их. Они начали с кем-то созваниваться сразу же после этого, мол, типа, понять, что случилось, типа, что делать. Вышли, спрятались, что-то там выяснили и поняли, что надо 3 скорых вызвать. 3! 190 человек и 3 скорых вызвать. Харьков? Я тоже бы туда хотела. Ну, в принципе, все, снимать уже нечего, все повыходили. А мы как летим? Женщина в Харьков летит, да? Залетались. 2000 просмотров, журналисты, все, кто только может. Не, ну слава богу, хотя бы, не, вы понимаете, что мы половина заболевших уже здесь все равно. Ну просто вот эти трое, ну это просто вообще. Это же надо было так угадать, что они больны. А мы как раз показали? Угадали четко, что не эти. Ну, да. У нас забытые. Короче, нас пока не выпускают. Нет, это я не боюсь. Ау. Вы можете его номер телефона сказать? Да. 067 768 60 88. Антон Гура, я в Фейсбуке так есть. Ну, меня здесь телефон спрашивает командир корабля. Самое интересное, что теперь будет с нами делать. Да, пожалуйста, выйдите. Памятку вручь. Короче, те, кто присоединился только что, те, кто не видел, 190 человек выпустили, 3 скорая увезла с подозрением коронавирус. Я вангую, их отпустят, потому что они египтяне, и нахрен здесь держать их не надо, поэтому их отправят просто в Египет. Там будут они лечиться. Но самая ситуация сложная в том, что как раз вот здесь они сидели в начальных рядах, и очень много было украинцев, которые сидели вместе с ними. На вопрос мой по поводу врача, мол, что дальше с людьми, которые рядом сидели, контактировали, я ходил, стюарды ходили, всем дают памятку. То есть получается, у нас двойные стандарты. Значит, самолет Суханя, который прилетел, и там не было ни одного зараженного, все 14 дней сидели в Санжарах, да, но бабки же надо было потратить. А здесь 3 зараженных подтверждено, вот видно было по ним, что они реально больны. И теперь херово туча людей, которые под подозрением, всех отпускают. О, еще вернули одну женщину. Ребенок кашляет. Ребенок кашляет. Поэтому почему-то ее вернули обратно. Ребенок кашляет. Там так нервничает женщина, она так руками машет. Там никак нельзя ускорить ее процесс. Она разговаривает, она общается Да, я понимаю, с родственниками. Что могу вам сказать? Это полная жопа, товарищ. О, вернули
вернули кого-то к нам сюда. Вот, смотрите, и у нас есть еще пассажиры, что забрали женщину. До Киева? Ну да. Сейчас как раз. بني كده بني من نقرش كده Ну, по идее, в Киев сейчас заберут. Ну, следите, что я должен пройти таможню. Я посмотрю, что мне вручат память. Я уже знаю, в принципе, моя фамилия, наверное, светится там на таможне. Типа можно. И вот стопудово давайте на карантин. Но, ребят, не прокатят. Не меня одного. Я заснял всех, кого только можно. Кого нужно забирать на карантин, если меня забирать на карантин. Да. Короче, ничего не известно. Я походу поднял кипиш, людей позабирали в скорую. Других людей, короче, вывели. А меня здесь бросили в самолете. Я... Нужно найти? Да. Все, держитесь. Я вышел в Украину. О, я буду в автобусе, наверное, ехать, да? Вот сейчас я сейчас сажусь в автобус, снова коронавирус. Да, коронавирус, no. А кабичи итальяно, но? Паспорта? Так паспорта же этих. Вот у этого человека. А он на выхода? По идее, да. Ля, я перезвоню, давай. Короче, мы здесь все в автобусе. Ну, кабичи итальян. Ukraine, English. Хорошо, как дела, хорошо. Are you going to fly Cayenne? No, Ukraine? Where you go? Дубай, Египет. Dubai? Egypt. Каир. Извини, пожалуйста, я не знаю, как такое может быть. Так онлайн как раз смотрят нас, вот эти все самолеты, которые нужно отдать должное организации бортпроводникам. На самом деле, если бы не они бы, то об этом бы никто не знал. Мой Facebook не на такой степени. Короче, сейчас мы едем в автобусе, едем пройти границу, я так понимаю. Вот все рядом со мной, которые стоят, вот они были рядом с теми людьми, которые подозрение было на коронавирус, и их там забрали. Это все люди с Италии прилетели. Летят они с Милана в Египет через Украину. Но при этом самолет их уже улетел, потому что мы прилетели с 2,5-часовым опозданием из-за того, что какие-то были проблемы в Милане. Мы стояли 2 часа на взлетке. Ну, как потом по факту сказали, что 10 человек не пришли, багаж сдали, но не пришли на рейс. А я знаю, почему не пришли, товарищи, потому что на самом деле у них выявили, наверное, серьезные болезни. Именно у тех, кто не пришел. Теперь давайте посчитаем, сколько тех, кто пришел. Ну вот, слышите, да, речь там типа итальянская, поэтому это... Паспорта, да? А там какая-то процедура теперь должна быть, да, по нашим паспортам? Почему нас не пустили в Италию? Они должны будут отметить, или мы должны сказать? Коронавирус? Вы нас не пустили в Италию? Коронавирус? Да. По документам все хорошо. Они говорят, ребята, у нас красная зона, говорит, все, у нас здесь... Еще раз? Сегодня утром я вылетел этим же рейсом, 311. И нас же еще завернули. Продержали 3 часа в полиции, завернули. С документами там все хорошо.
الطرف ويصل هتطلع اليوتيوب الاغاني بقى يا عم على اوكرانيا. Вот смотрите, наблюдайте, я в прямом эфире, я не буду выходить, мне интересно, как я пройду сейчас таможню. Вот чисто как люди эти все пройдут таможню. نطلع في اوكرانيا النهارده بقى. Тебе не разрешат снимать там? Таможню? Конечно. Я буду держать телефон просто. Держать телефон просто? Конечно. Ничего, у меня было 2000 онлайн. 6 раз еще сказали сегодня об этом. Где, в полиции? Да, да. Нас тоже самое. Ну, говорят, придется выключить телефон на таможне. Приду таможню и включу. А пока можно еще. Я не могу разговаривать, стою на одной ноге в автобусе. Это жутко. Что значит нельзя выпускать народ? Елена Блейкер. Уже всех выпустили, забрали только троих. Вот и все. Тупо только троих забрали скоро, и то потому что кипиш подняли. Бортпроводники кипиш подняли, потому что я смотрел на них, на этих пассажиров, и видел тупо, что они заболевшие. Слезились, кашляли, с этими пакетиками бегали всеми. И всех выпустили. Вот троих забрала, скорая увезла, а всех остальных вот, сейчас мы все выходим. Выходим мы в город, нам дадут памятку, будем теперь памятствовать вместе с вами всеми. Только извините, я прилетел сегодня в Милан туда и обратно слетал. И очень мало общался с людьми, только вот в самолете только контактировал. А все остальные теперь посмотрите, сколько людей были в Милане, сколько было людей. Если на глаз, то где-то процентов 80 самолета больных. Если на глаз, потому что у многих кашель, глаза слезятся, у кого-то там насморк сильный был. И все в аккурат, я вам отвечаю, все в аккурат ходили с порошками. Все были подготовлены, потому что знали, что у нас в стране есть пробой. И пробой есть реально с скринингом. То, что можно просто глотнуть таблетки, сделать порошки и все. И вот теперь вот это вы все обратили внимание на то количество людей, которые вышло? Я же записал, реально, можете пересмотреть. Вы можете идентифицировать теперь каждого. Многим смешно, да, типа там похрен, зато в Италии перекрыли дороги, закрыли, магазины, все закрыто абсолютно, я такого никогда не видел. А у нас все зашибись. У нас же, блин, работает министерство. Да, это Украина, дед. Правильно, это Украина. Вот, смотрим. И вот реально, вот этот автобус, украинцев очень мало, в основном все иностранцы. Все иностранцы, видите, все иностранцы, которые летят в транзитной зоне, ну, через транзитом. Ну, при этом легко могли заразить нас всех в самолете. Вообще, вот так вот. Вот, просто на ура. Ну что, мы приехали к таможенной зоне. Я, возможно, придется мне выключиться, когда мы выйдем, потому что там нельзя снимать. А потом включусь, когда мы пройдем таможенный контроль, и я включусь и покажу, сколько людей выпустили на ту территорию, на нашу. Нас везут к таможне. Не в больницу, сразу говорю, в таможню, хотя у меня уже вот температура, по идее, горячая есть. Не знаю, либо горячий, потому что мне хреново от этого всего, что происходит, либо в натуре что-то подхватило. Пока еще. Да какой полиция, я вас прошу. Кто там будет, что? Полиция будет сейчас забирать, да они сами будут в шоке. Куда они нас всех денут? В бутырку засунут. Мы там все, блин, передохли. Я вас прошу, куда полиция. Единственное, что благодаря девочкам с МАУ они хоть дали немножечко водки. Это то не... В самом начале еще, когда я говорю, тут вы видели, говорю, вы видели, они же заходят, кашляют все, они говорят, ну а что делать? Мы же не можем, говорит, заставить их ходить. У них все билеты куплены, говорит, транзит через Украину.
потому что ни одна страна не захотела их забирать, поэтому пришлось через нас все это делать. Я эту речь прекрасную не могу больше слушать. О! Ну что, нас выпустили. Как видите, никого нет. Никаких нет служб, типа там, да, там быстренько всех позабирать. Нормально. И вот этот весь теперь кипиш, смотрите, заходит на нашу территорию Борисполя. Вот этот, весь этот кипиш, вот это количество людей. Вот так вот выпустили всех нас. You welcome, Ukraine. Все, мы теперь на территории, в принципе, помещения. А дальше все, теперь вирус может распространяться по Борисполю легко. Видите как? Смотрите, сколько нас всех вышло. Есть телефон. Спасибо. Что? Пока не пройдете все контроли, телефон снимать лучше. Не, я знаю, да, сейчас. Не лучше, а... Все. Я пока выключаюсь, потому что я к контролю подхожу. Спасибо большое. Пожалуйста. Я включусь после контроля. Ну, подождите минут 10-15, и я включусь, расскажу, кого выпустили, кого нет.